шикарные. Подключай. Вообще. Да. Я такого никогда в жизни не испытывал. Твоя работа, как мы тут бегают, интересуются, как это все сделано. Мы все делаем правильно, если электрики, которые с нами конкурируют, начинают злиться. Привет, друзья! Сегодня у нас начинается хороший день. Мы находимся в Ставрополе, отличная погода, по-осеннему тепло. Отсюда мы поедем в Краснодар, там будем кое-чем заниматься. Когда приедем на место, расскажу поподробнее. Как доедешь? Да, хорошо. Михаил. Абдул. Да, еще раз. С мая я стою. Вообще с мая. Пару раз домой поехал, мне даже нет резон домой ездить. Я только домой поеду, мне звонят, патрубок привези, это привези, мне смысла нету даже. Я вот у него в машине шел. Я искал электрика. О, там шикарный электрик. Ну, так как понимал, что долго ждать, как бы пока ты освободишься. Шикарный электрик, вот его зовут, Да, да. вот, я его не видел. Он был в Крыму на отдыхе, он сказал, я приеду, Абдул, все. У меня есть мозги, у меня есть проводка, все у меня есть, я тебе от А до Я все подключу, все будет работать, ты уедешь. Куда-то слился, отдых продолжается у него. Я ему сказал, я говорю, давай, говорю, звони этому парню, говорю, давай как-то договариваться, давай как-то, выезжать пора. Я говорю, ты что, я уже сколько стою. Все, хорошо, завтра он будет. Завтра же мне телефон не поднимает. Неделя проходит, телефон не поднимает. С левого номера я позвонил ему, он поднял телефон, я стою у него в очереди уже хер знает когда. Все, через неделю. Эта неделя до сих пор продолжается. Лучше вот так вот подождать, сделать у тебя, чем, я натерпелся столько, что я вот был готов уже ее. Были клиенты, что Фреда отдадим, доплатим, давай эту Олю мы заберем. Все, дело за малым осталось. Надо Вот, только подойти надо только к ней. Ну что, мы прибыли на место. Где мы вообще? Короче, станица Ладожская, Краснодарский край, как Услабинский район. Услабинский. Да. О, мы, получается, Услаба, это же Денис, Да. По Детройtам. Километров, Можно привет ему 25. передать. У нас задача подключить проводку на двигатель и двигатель подключить к кабине. Двигатель у нас D12C. Включаем мы его традиционно на Volvo VNL. Особенность этого двигателя в том, что раньше он стоял где-то на какой-то машине и был переделан в H-ный мотор. Сейчас нам надо вернуть его обратно в вариант C мотора и это уже подключить к кабине. Да, займемся этим. Все, чемодан. Чемодан, вокзал, Погнали, домой. Да, поехали. Сейчас нужно двигатель сначала скомпоновать обратно. То есть нам нужна коса, которая его родная. Нужно вскрыть крышку, туда все это заправить. Нужен компьютер. И вот это все надо откручивать. Это H-ные ошметки. Их надо удалить. Вот этот датчик, он тоже не пойдет. Там свой датчик будет. Да. Что мне вообще делать, а? Так, вот это откручивай, вот эти клапана тоже, эту косу убирай. Если мотор был укомплектован проводкой, то за 4 часа я бы все сделал. А так как проводки нет на моторе, то, честно говоря, не знаю, сколько точно уйдет времени. Ух ты, блин. Распакуем ее оттуда, как вылезет что-нибудь. Южные электрики делали. И все, и всех нас сожрет. Да не, все нормально, только тут чего-то не хватает. Вот здесь провод отрезанный. Как это, знаешь, солдаты неудачи, типа, а это откуда, да? Кишки торчат. Миш, что скажешь насчет проводки? Ну, она разобрана. Ее демонтировали оттуда, из чехла, и вырезали датчик какой-то, я пока еще не понял, какой. В смысле, блин? Я же сказал полная комплектность, чтобы было, они сказали, это полная комплектность. Не, вот здесь вот еще один разъем должен быть, на него провода идут. Какой на что, я пока не понял. Предположение, что это за датчик? Думаю, ничего пока не придумаю. Это на засоренность фильтра, да, воздушного. Значит, у нас еще должен быть датчик температуры антифриза. 2 это датчики синхронизации, 1 это датчик давления наддува и 1 датчик температуры антифриза. Скорее всего, тот провод, который 3-й, отрезан. А вот этот провод, это, скорее всего, просто вот этот отрезанный. Вот он вот сюда должен идти. То есть у нас все на месте, да? Как будто бы да. Сейчас я это восстановлю.
Да, из говна и палок, но работает же. Как будто, знаешь, эту проводку сняли отсюда, с этого мотора. Потому что не хватает единственной фишки, вот этой. А эта фишка здесь. Да. А там она есть. Подозрительно. Это единственная фишка, которая здесь не хватает, но там она была. Да. И больше никаких фишек нет, только это. А здесь только это не Есть хватает. такое совпадение от Это- этого мотора, если проводка. Да, это очень странно. Что говорят они? Якобы на ночь нельзя оставаться, здесь они собак это. Максимум, если ты остаешься, говорит, то до утра. Я говорю, до утра не вариант вообще. Ну, Максим сказал, что до 9 я подожду, говорит, вас. Но мы физически не успеем. Я не знал, что это не его территория, что надо тут обобщать всем, говорить администрация Краснодарского края, что мы тут приедем, мотор будем Ну да. включать. Нюанс вскрывается. С датчиков разъемы срезаны. Синхронизация. Да оно не вылазит, что ли? Да. Это так должно быть, да? Нет, я бы сказал, почему это происходит, но ты и так уже знаешь. Когда мы ставим, таких проблем нету. Это, чтобы подключить, надо либо колхозить что-то. А зачем они мне сказали, что его надо? Я тот отдал пацану вообще, Ну, зачем? заводской, который вольновский. Надо было оставить. А как мне теперь тут крепление, все другое? Конечно. Я не знаю, зачем. Это же европейский мотор. Был бы американский, Они сказали, оставь вот это вентилятор и стартер, генератор и все. я понял. Не-не. Вискомуфту, вот это, пневмомуфту, это все будет работать у тебя. С хера ли она будет работать? От чего? Я вот это не знаю, я у них я спросил, тоже они не знаю. сказали, вот это сними. Не, я, конечно, не эксперт, но на цешном моторе идет вязка муфта. Либо электроуправляемая, либо вообще просто вязкостная муфта ставится и все, без управления. Короче, это очередной сюрприз. Это я сейчас попал на вискомуфту, да? Ну, если хочешь, чтобы все было правильно, то да. Как говорится, нет-нет, да и да. Ей не так надо. Отчаянно выглядит. Да блин, я не знаю. Там на супер герметик какой-то. Как с этим работать? Эту проводку с той проводкой мы не можем срастить. Не, мы можем это срастить, но это странно. Это горняк или что? Да, горняк. Да, его в проводке нет. А клапан есть. Ремонт, конечно, какой-то был тут. Ой, как так? А что за узенькое отверстие такое? Да нахер. 3 провода. А тут тоже Дагестанская самоделка. срощено. Ну, то есть, тут, видишь, это соединения, но они как будто заводские. Ну, смотри, если бы был ашный двигатель, то горняк бы заходил бы с этой стороны. А не исключен тот вариант, что они проводку кинули просто ашную? Да, но туда же надо как-то вставить эту проводку, вот эту, допустим. Ну, диаметр у нее значительно больше. Что это ерунды? Странная история. Здесь он на герметик прихреначен. Может быть, герметик убрать. Отлично. Не заводишь? Нет. Значит, заливай масло в гур. Ну, если он тебе, конечно, нужен. Если не нужен, можешь не заливать. Ну все, мы готовы к запуску. Впечатление. Лучше разбираешься. Видишь, почти ламинарный поток. Вот так вот, да, надо. Перед выездом дома я делал, да, эти микрореле. Я такой думал, наверное, не пригодится на этой машине. Зачем она нужна? И что, пригодилось? Да. Все, все готовы. Стартуем. И этот, есть старт? Что, покачать надо туда? Прокачать. Давай, родная, давай! Давай. Так, передышка. Чуть не хватило. Ну, пока остывает стартер, надо зарядить аккумуляторы. А у вас нету зарядки? Это плюс, да? Ну, есть, да, позывы рвотные, так сказать. Это все, отключай. Шикарные. Отключай. Вообще. Я такого никогда в жизни не испытывал. Я очень сильно рад. Безумно рад.
сбалансировал, ну, нормально. Ну, она там на грани где-то уже отключения, то есть он ее в итоге потом, ну, шестую. Все, получается, сломали? Компрессия. Какой-то позитивный настрой, как говорится, есть. Главное не отчаиваться. В принципе, да, она, по крайней мере, уже практически на ходу. Тут осталось-то и моя. Клапан там стоит, сзади, за коробкой. Давай еще раз запущу, я хочу воздух качнуть. Все нормально, воздух из нее идет. Все, видишь, управляется. Да, пока датчик вазовский не поставишь, вентилятор включаться не будет. Так, ну что? Завершили подключение. Это второй день. Мы уже двигатель запускали. Какие у нас вылезли нюансы? Ну, в принципе, никаких нюансов не вылезло. То есть все, что ранее говорил, так все и есть. По компрессии движок хороший. Форсунки мертвые. Здесь вот сделано такое управление вентилятором под вазовский датчик. Я такого обычно не делаю, но здесь, как говорится, сделал. В принципе, что, круиз работает, горный тормоз, здесь цешный движок. С компьютера не запустить тест на горный тормоз. То есть мы не сможем проверить работу горного тормоза на месяц. То есть надо машину на ходу пускать. Но это уже ребята сами проверят. Датчик надо установить. Коллектор здесь стоит от ашного мотора. Надо датчик давления наддува, температуры установить ребятам. Все остальное, в принципе, работает. И нет здесь этого клапана EPG. То есть он вообще здесь стоял ашный он другой. Нам не подходит, к сожалению, потому что у нас мотор тут с вебом. EPG клапан, ну, другой конструкции должен стоять там под стартером. И вот там потом ребята, я думаю, тоже доустановят, чтобы работали режим прогрева. При горном тормозе заслонка, чтобы тоже двигатель тормозил. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Все, Мой спасатель. Ого, шкаса от Интера. Там от Фреда. Ну, кто-то, видишь, соединял-то по моей технологии. Учеников же много уже сделал. Да, точно. Самовоспроизводится, да? Да, расскажи нам. Ну, он мне ко мне подошел, спрашивал там, как это сделано, как горняк сделано, как что. Я догнал сразу, кто это. Я-то его ни разу в жизни не видел в лицо. Я говорю, наверное, он самый, говорит. Я говорю, тебе лучше, наверное, Мише позвонить и у него поучиться, наверное, не у меня. Вот. Слово за слово там, ну, а что, тебе не судьба сказать, а он мне свои секреты, говорит, не откроет. Я говорю, он не откроет, я что ли его секрет тебе открою, говорю. Я говорю, я не знаю, я спал, говорю, себя плохо чувствовал, он все сделал, уехал, говорит. Вот. Я говорю, ну, я ему задал, я говорю, а как ты, говорю, собирался, говорю, подключить, если ты не знаешь, это все как подключать, как ты мне собирался это все сделать. Но у него там, наверное, колхоз, говорит, твоя работа, как мы тут бегают, интересуются, как это все сделано. Он на самом деле думал, что это колхоз, он бы не спрашивал, как это сделано. Получается, что я так делаю, что электрики хотят скопировать именно принцип, как я делаю. Ну, вплоть до того, что как провода прокладываю. Это, блядь, странно. Я так думаю, что, скорее всего, мы все делаем правильно, если электрики, которые с нами конкурируют, начинают злиться и смотреть, пытаться понять, как мы это делаем.